Привет всем. Алиса, отойди. Алиса, да я покажу камин дядям и тетям. Потом тебя сниму. Ну вот, в итоге, что получилось. Имеем вот такой вот камин, который закрывает нашу батарею некрасивую, которая как бельмо на глазу стояла посреди комнаты. Вот подоконник покрашенный морилочкой. Это рисунок костра мы напечатали. Какая-то сетка есть там в фирмах рекламных, которые рекламу печатают. Они на окошки наклеивают. Мы просто натянули ее степлером, я присобачил по периметру. И все, в принципе, тепло. Сверху я никаких отверстий не стал сверлить, чтобы тепло выходило, потому что и так дома очень жарко. Вот со всех сторон. Сижу дома с лялькой. Заболели, в садик не ходим. Я как нянька. Вот лючок. Можно сказать, что он вообще не заметен. Тут небольшую я сделал дырочку для пальца, чтобы можно было открывать. Вот так вот раз. И все, пожалуйста, доступ к батарее. Изнутри может не очень красиво, конечно. Все, закрыли, перекрыли. Вот тут железячечки я тоже приклеил на холодный жидкий гвозди. И все, здесь вот так, молодец. Все. Вот так вот это все закрывается. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Ждите новых, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Алис, помахай пока-пока. Пока-пока.